Через дратівливість і стрес сім'я може опинитись над прірвою у стосунках. Поповнюємо рівень магнію. Магніку. Гармонія сімейних стосунків. Привет. Здравствуйте. Здравствуйте. А откуда вы, если не секрет? Ну, я вижу, что с Украины, Киевская но интересно, из-за какого Откуда? Киевская область. А, хорошо. О чем общаетесь здесь? Об истории. А вы о чем? А, об истории. Мы тоже с вами можем поговорить об истории. Я, в принципе, самый студент. Давайте. Студент какого факультета? А, исторический факультет МГУ. Какой курс? Первый, второй, третий? Второй. Второй. Второе. На первом курсе читалась история Древней Руси? Uh, да, курс называется «История России до начала XIX века». Uh -huh. Простой вопрос. Почему вы историю uh -huh. Киевской Руси включаете в историю России? Uh, не существовало такого государства, как Киевская Русь. Знаю, Также как да. не существовала Московской Руси, Владимирская Руси. Это история русского государства. Вот русского? Почему она у а вас начинается в Киеве? А история русского государства начинается в 862 году в Ладоге, а не в Киеве. В Киеве она продолжается в 882 году. Молодой человек, вы хотя бы знаете, что даты летописи за 9 и 10 века, они вилами по воде писаны. И это не более чем интерпретация вообще 19 века. Почему вы, 12. почему Хорошо. вы процессы создания государственности mm. на территории полян, там древлян, включаете в историю государственности подождите, российской. Подождите, пожалуйста. Вот вы говорите про то, что эти даты – это интерпретация якобы 19-го столетия. А тогда почему у нас на руках существует Не даты интерпретации количество... 19-го столетия, вы немножко Нет, не, вы сказали, неправильно меня поняли. Даты... Значит, Нет, я неправильно подождите. выразился. Даты до 11 века в летописи, они вилами по воде писаны. То есть за даты цепляться, что это 862, 882 год, это не суть важно. Эти даты придуманы за одним числом. У меня вопрос другой. Ну, Почему а кем вы включили Даты, кем придуманы? А, да. Летописцами. Летописец угу. писал в 11 веке, он о событиях 9 угу. века не знал ничего и документов у а него не было. не знал. И документов у него фактически не сохранилось. Поэтому даты эти левые. Но я не об этом вопрос задаю. Я задаю вопрос о том, что территориально государственность с центром в Киеве существовала на территории современной Украины. Почему вы эту историю этой государственности включаете в свою историю? Вам это как-то объяснили? Простите. А как факт того, что Киевское княжество, вообще Киев как стольный град условный, находится на территории современной Украины, противоречит тому факту, что мы можем это изучать как историю русского государства. Смотрите, я, я, вам, не понимаю, я вам объясню логику. Смотрите, а, было приблизительно немножко раньше, на 100 лет, империя Карла Великого со столицей в Ахен – это территория Германии. Это государство охватывало территорию Галлии, ну Франции, да, юга Германии и севера Италии. Мне не доводилось нигде, э, ни в германской историографии, ни в итальянской историографии читать приблизительно такое, что вот наша государственность итальянская либо германская имеет своими корнями государственность Карла Великого. Эта территория в основном Франции, и государственность Карла Великого включается в историю Франции. О нем может говорить и германский историк, либо итальянский историк, но в каком приложении, что наша территория Италии, либо Германии, соответствующий периодом в 9 веке, входила в состав империи Карла Великого. Но сказать, что первым, первой столицей Италии был Ахен, еще ни один итальянский историк не додумался. У вас традиционно пишется, что вот стольный град был в Киеве, да, но не во Владимире, не в Твери и не в Москве и даже не в Новгороде. Территориально вы входили в состав этого государства, но приблизительно с 11-12 века, приблизительно как север Италии, либо юг Германии. Почему вы включаете государственность Карла Великого в историю Италии? Смотрите, вот у меня мой коллега из Института Российской Истории Иран рвется дать рвется, ответ на вопрос. Да. С вашего позволения, я передам. Здравствуйте, Здравствуйте коллега. Здравствуйте. Здравствуйте. Это я это не так представил, конечно, что-то просто знаю. Просто товарищ, вообще здесь чат в клетке. Вы сравниваете империю Карла Великого, и вы сказали, что это, значит, итальянцы, они же не пишут, что наша первая столица, это был, значит, вот это Вахини, там... Да, вот, например, не Карла пишут. Великого. Да, они пишут, что у них первая столица это был, потому что... Почему они были... вы пишете, что вашей да. первой столицей, ну, либо второй, если первой столицей вы там Ладогу обозначаете или Новгород, почему вы следующей столицей пишете Киев? Если это не было а никогда объясню, в вашей столицы, да? Нет, столице. нет, нет. Я, я объясню почему. Потому что государственность она эволюционирует, она не происходит на пустом месте. История Московского княжества не начинается с истории вот удела. Она начинается с истории удела, совершенно верно. Там государственность появилась с приходом туда славян. До этого там жили балты да. и финоугры. Да. У них не было своей государственности, либо была какая-то своя там протогосударственность, племенная, вожди, во, вожди какие-то были. Ну, сейчас популярный термин английский кингдом. Вот с этого и надо начинать. И тут славяне там появились достаточно поздно. И почему эта ваша государственность начинается черти знает где э, на берегах Днепра? Она не начинается на берегах Днепра. А вам где? сказал только что вам только что сказал что студент второго курса. То, что знают, я не знаю, дети, наверное, должны знать. Просто государственность начинается с призванием Рюрика в 1862 году. Кто вам такое сказал, что государственность Смотрите. у вас о, там о. появляется? С призванием Люрика. Товарищ... Ага, вот вам мой товарищ не сказал. А, вот, а... То, что он решил, что это, видимо, мне не важно. Но это известный факт. Он содержится и Это неизвестный поиске. факт это интерпретация. Да, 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 да. Это Такой ваш, вопрос. Да, ваша... Подождите. Да. Нет, да. это интерпретация да. доктора исторических наук Игоря Данилевского, О, да. профессор высшей школы экономики в Москве. Читали ли а, вы да. его работы по э, Руси? Кстати, все украинцы почему-то... Читали ли вы его даже, работы никто... по Руси? Все я ли не украинцы, знаю. не все ли украинцы? Это какой-то маргинальный, видимо, любимый украинский... Украинцы, Доктор исторических быть. наук Игорь Данилевский... Да, Общем, маргинальный историк. Людей. Это про основной способ. Специальный... Не, не перебивайте я меня. Не я понял, что вы Если не читали. Же какие же работы? Говорю. Какие же работы рекомендовали вам на первом втором курсе каких авторов по истории Руси? Скажи, Если Данилевский сказать вам... для вас маргинальный, да. Я расскажу вам, я с удовольствием отвечу на этот вопрос. Основной принцип исторического факультета Московского государственного университета. Это идти от источника. Есть такое выражение латинское от фонда. Слышали о таком? Нет? Да. Нужно идти от источника. Замечательно. Источник, источник ошибается. Нормально? Не перебивайте, пожалуйста. Да. Можно, пожалуйста. Мне не надо рассказывать принципы преподавания истории на ИСТФАКе МГУ. Я вас спросил. Работы. А вы спросили. Работы. Каких историков вам рекомендуют читать по истории Руси, если Данилевский для вас неизвестен и он маргинальный, по вашему мнению? Ну, назовите Мы авторов, которых не... вам рекомендуют Потому молодой я, человек. Я, понимаю, что, я Молодой сейчас... человек. Да. Не растекайтесь мыслью по древу. Пожалуйста, ответьте на вопрос каких авторов вам рекомендуют Рыбакова ли? Еще какого-то автора ли читать по истории Руси? Какие работы автором хотя бы? Смотрите, в чем дело. Мы с вами сначала говорили. Вы Молодой вопрос, человек, вы у меня конкретный вопрос. Каких авторов? Да. Один. У вас я бы хотел вопрос. услышать. Значит, вас и если и я вы хочу ответить, вы ответа, я вы хочу. От вас услышать конкретный ответ на конкретный вопрос. Каких авторов Подождите. рекомендуют читать по истории Руси первый, второй Вы... курс? Ну назовите фамилию. Мы не дали вам ответ еще на ваш первый вопрос. Вы Нет, второй. спасибо. Я Раз уже понял. Дайте, пожалуйста, по пожалуйста, пожалуйста. Дайте, пожалуйста, молодой человек. Дайте, пожалуйста, мне конкретный уважаем. ответ. Молодой человек. Конкретный ответ на вопрос: Лас. Назовите двух трех авторов, которых вам рекомендуют для чтения, если Данилевский, по да. мнению вашего соседа, да. какой-то маргинал, он даже не слышал об этом. Уважаемый собеседник, да. еще раз. Давайте мы с вами будем уважать друг друга. Да, Сначала дайте, ответ пожалуйста, на ответ вопрос, на мой вопрос. Потом Я на услышал вопрос. ответ на ваш первый на мой первый вопрос. Меня вот он удовлетворил. Мне не Меня он отвечать. удовлетворил даже в незавершенном значит, виде. Значит, Ответьте, пожалуйста, доброго. на второй вопрос. Назовите двух-трех авторов, рекомендованных для чтения. А, смотрите, мы читаем а, работы Горского. А, есть еще историк Борисов, например, но он а, занимается не началом там Руси. Начало Руси. А вообще, началом истории, Руси. В истории, в истории а, очень хороший есть автор Горский. Есть, ну, Рыбаков, мы его не читаем. Вот, наконец-то, как... я услышал фамилии. Спасибо. А... Горский. А... Еще. Борисов я сказал. Горский и Борисов. Но, Борисов, вы сказали, ну, он, не он... специалист по он... начальной Руси. Я понял. Он, да, он просто по Руси, по истории. Смотрите, в Есть дело. Еще, еще такой. Какой? Штефанович Штефанович и никогда. Горский. Хорошо, я понял. Смотрите, но понимаете, в чем дело? Они занимаются аспектами. Например, Штефанович занимается там древнерусской вот устройством элит древнерусских. Горский тоже писал. Устройством так, чего? Дружине. Элит в древнерусском. А устройством элиты. А государственности вопрос. Можно продолжить. Можно продолжить. Можно продолжить. Да, можно продолжить? да можно, конечно. конечно. Потом есть. Вот Горский тоже он занимался вопросами там уже дальше политического развития. Вопрос образования для русского государства, он. Э, э, по нему так мало источников, что мы смотрим не историографию, а сразу источник. Потому что историография здесь, а -а -а -а, она может быть она deserves, ухудшает а восприятие источника. А, а вы не знали, что историография она реально это делает? Да, я мы знаю об этом. Но если вы. Не специализируйтесь на историографии истории Древней Руси, а пытайтесь, как говорят на Украине, самотушкой понять летопись без привязки к автору, к языку, к событиям. У вас получится ваша личная историография, которая очень далека от того, что уже изучалось историками. Слушаю вас. Смотрите, в чем дело. Нет. Вы ошибаетесь в данном вопросе. Конечно. Потому что историография, она искажает реальность. Вы это знали? А ваше чтение летописи не искажает. Оно гораздо ближе к пониманию процессов, чем это профессиональные историки делали до вас. Смотрите, я вам объясню. Если в летописи, например, сказано, что в 1862 году там призвали Рюрика, вот он вот сел. Мы, это легенда. Но... Вы знаете об этом, что вся историография уже четко это... сказала, сейчас, что сейчас это я... легенда. Нет? Это, нет, вы это верите неправда. тому, что летопись написала о призвании нет, Рюрика. Нет, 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 я сказал, что неправда то, что это историография, об этом вся сказала. Так. А Потому вы современная... как говорите, вы считаете, что в 862 а году. Я сейчас не говорю, как... Высо... Ну, Высо... давайте вот разберем этот факт: 862 давайте. год. Призвание Рюрика. Это соответствует действительности, по вашему мнению? Или это легенда, которая традиционно легенда о призвании братьев, которые основали Киев, три брата, Ладоку, там три брата, Рюрик, Синеус и Трувор, Варшаву, либо Краков основали три брата. Это вписывается в легенду, которая об этом вся историография. Советская написала, российская написала, украинская написала. Вы читаете этот фрагмент. Вы считаете, что Ладоку основал Рюрик в 862 году? Нет, я о другом с вами говорю. А о о чем? том, что э, после вы сказали сами, автор, э, вы имеете в виду, да, типа 8 лет, это вот начало 12 века, писал Нестор, да? А, смотрите, ну, в Нестор или Нестор, никто не знает. Сильветор, если мы, скорее вы всего. так сказали, значит, вы в это, наверное, верите. Я, просто, я, я сказал не Нестор, либо Сильвестр. только что же сказал вам. Потому что в этом вопросе есть историография. Вопрос историографии. Кто написал летопись? Так вот, я вам задаю опять-таки четкий вопрос. В летописи написано 800, 862 год. Вы верите этому сообщению летописи или считаете это мифологическим? Смотрите, в чем изначально это может изначально, быть правда, да. это может быть неправда, как любой источник, когда у нас не имеется параллельно. Вы лично как Здесь... считаете, как историк, который изначально я, как историк, начинает читать летопись без знакомства с историографией. Как, как историк, я вам говорю, что. Я не имею права как-то иметь в У вас нет собственного мнения, потому что вы нет, не читали нет, историографию. Нет нет, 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 историография, если вы будете читать, вы как профан, если вы будете читать историографию, вы только запутаетесь. Это я не профан, а я имею высшее историческое образование, поэтому я пытаюсь О, с вами хорошо, вести хорошо. дискуссию. Все, И четко все, у вас говори, спросил, молодой человек. Отлично. Ну отлично. давайте все, четко хорошо, отвечать хорошо, на вопросы. Еще раз, я попробую последний раз задать вопрос. Есть факт, зафиксированный в летописи, якобы факт, 862 год, призвание Рюрика. Вы, как историк, который изначально начинаете читать этот факт, невзирая на историографию, вы считаете этот факт действительным, соответствующим действительности, либо мифологически, либо вы не можете сказать, что это такое? Я вам, я, я вам очень много раз уже говорил, mm -hmm. что этот факт он может быть верным, может быть, неверным. Но и так вы не важен. знаете. А зачем вы меня перебиваете? Вы Потому требуете, что я хочу от вас, молодой Пребуюсь. человек. Нет, нет, нет. Я вы вам объясню, почему раз. я вас перебиваю. Я вам даже звук выключу. Я вам объясню, молодой человек. Я вам дал три варианта. Читая летопись, за 862 год. Я звук вам выключил, молодые люди. Я хочу задать вопрос и услышать конкретный да, ответ. Оце вам, шановні глядачі, приклад. Видно, вони не брешуть, скоріше за все, що вони дійсно там історичний факультет. МГУ. Два прізвища були названі. Я перевірю, можливо, що це за прізвища. Які вони назвали, яким їм рекомендують читати по історії Русі. Але ви чули, що молодий чоловік сказав, що той спеціаліст там по тому, а той спеціаліст по тому, як би, ну, по якимсь там другорядним, скажімо так, питанням, наскільки я зрозумів. Вони не чули прізвища Данілівського, тобто вони чули прізвище Данілівського на лекціях, і їм казали, скоріше за все, я так, ну, додумую, дофантазую. Що от всі ж українці спираються на Данілівського, а на самом деле Данілєвський. Тобто на лекції, скоріше за все, піддається критики підхід Ну Це має, викладач має право на це. І сказати, що Данілєвський не мейнстріна, мейнстрі а в мейнстрімовській десь там на периферії, і він має порекомендувати студентам список літератури по історії Росії. Прізвище Рибакова прозвучало тільки після того, як я це прізвище сказав. Тобто вони не знають е, істориків, спеціалістів по Русі, сучасних істориків, які глибоко розбиралися в цьому питанні. Ні прізвище Кучкіна, який на цьому питанні там зуби з'їв, вот. ні прізвище Данілєвського їм невідоме. Прізвище там названі, ви їх почули. От. І далі ви бачите оцю болтологію і славоблудіє, коли йому чітко кажуть. От ти читай, ти історик, да, там історик, перший, другий кут, ти ще не історик, ти тільки починаєш, ти ще е, не волшебник, ти тільки учишся. І тобі сказав, викладач: ось стартуй від е, джерела, це абсолютно правильно. Треба привчати студентів до читання джерел. Але крім того, треба ж обговорити питання, що це за джерело, як воно інтерпретує ці події і так далі. А стартувати від просто від джерела і тупо йому якби вірити, тому що це джерело укладається в їхню, оцю імперську концепцію історії Русі, що основи російської державності у нас на схилах Дніпра лежать. От воно укладається, от нате читайте, дивіться, тут же ж все написано. А говорити про те, що це інтерпретація XI століття, що це погляди у середовищі освіченої монастирської еліти, яка тягнула оцю лінію про там Єрусалим і так далі. Тобто оці речі ніхто їм не пояснює, я так розумію, тому вони питаються мені довести якісь факти, що от треба читати джерело. Звичайно, треба читати джерело. Але для того, щоб розуміти це джерело, треба вже бути високофаховим спеціалістом з цього періоду. Розуміти всю базу істеріографії, яка з одного боку да, він прав, вона замутнює наше уявлення про минуле, особливо, якщо ми беремо істеріографію 18-го століття чи 19-го століття, чи навіть там радянської 20-го століття. Але хоча б побіжно треба розуміти, на яких базових принципах будувалася істеріографія 18-го століття. Треба було довести, що слов'яни можуть утворювати власну державу на це потрачено зусилля Татіщева і цього, скажіть мені, на початку 19 століття. Ой. Соловйов і Ключевський то друга половина початок ХХ -го століття. Господи, Карамзін. Істеріографія Татіщева і Карамзіна була спрямована на доведення того, що слав'яни можуть утворити власну державу, і ось вони утворили власну державу. Треба слідуюча була лінія. Довести, що там Рюрикович єдина династія, треба було. Дати фундамент для династичної держави, як це було в 18-19 столітті, треба було показати тяглість династії, при тому, що вона закінчилась період смути, і до влади прийшла інша династія Романових. Але був такий погляд і така потреба на таке бачення. І це треба розуміти, отакі якісь речі. І джерело тоді стає більш зрозумілим. Ну, але вибачайте, відкидати праці Данілівського, який є сучасним спеціалістом з повісті минулих літ, провідним спеціалістом, що він якийсь там маргінальний, бо всі українці е в інтернеті оце спираються на Данілівська. Це добре, що вони вже це знають. І наостанок, коли дається йому конкретне питання, от є. Глава повісті минулих літ, 862 рік, призвання Рюрика. Або ми просто читаємо цю главу і можемо вірити, що таке було. Далі, за відсутністю доказів, що таке було в паралельних джерелах, ми можемо сказати, що таке було чи не було, що йому запропоновано було. Або, знаючи історіографію з цього питання, ми схильні до тої думки, що це все-таки міф. От є три варіанти, які були йому запропоновані. Людина могла назвати якийсь свій четвертий варіант. Но в результат йшло це славоблудії, простолиці, простольні гради і так далі. Так, ваша державність російська формувалась в межирічі Оки і Волги, бо поряд були недержавні фіно фіноугорські і Балтійські народи. Так, ваша державність привнесена сюди з Києва. Бо, вибачте, загальним містом в історії стало те, що цивілізація в, єв... в європейській зоні йде з півдня на північ, Рим, Греція, Візантія, Імперія Карла Великого Тут Русь от іде поширення державності з півночі. На південь. А ще й в інтерпретації священнослужителі, коїми були автори літописів, ще сюди ж включалося Єрусалимське бачення побудови світу, що центр світу в Єрусалимі. Єрусалим як центр світу, потім там Рим, потім Візантія і так далі, і тому подібне. Так, да, державність до них прийшла з наших земель. Але вважати, що це державність їхня, ну, то я ж кажу, точно так же можна вважати, що Імперія Карла Великого принесла державність в Італію, і говорити про Ахен, який знаходиться на території Німеччини, про те, що це перша столиця Італії. Ну, і коли оце розглядаєш, бред брідніший. А в Росії отаке от нормально. Ви там все нічого не розумієте. Ви там профани, ви не спеціалісти в історії. Якщо раніше, рік-два тому назад, я коли спілкувався із студентами історичних факультетів, причому периферійних історичних факультетів, я був вражений, ми говорили на одній і ті самі теми, ми розуміли, що це що таке історіографія, Що це є певна інтерпретація, що це накопичення міфології? Студенти це розуміли. Правда, там були студенти 3, 4 курсу. А тут другий курс Московський державний університет. Вони цього не розуміють. Тобто, вже освіта і в центрі провалилася, вона лягла під імперську оцю ідеологію, і далі буде ще гірше, ще буде гірше. Воно йде йде і до периферії, що на периферії якось держаться люди в цьому плані, спеціалісти, я так розумію, а центр уже починає папахивать гнильцой.